В Европе опять собирается совет по 20-му пакету санкций против России и по выдаче Украине 90 миллиардов на военные нужды. Ну, давайте глянем. 20-й пакет санкций. Будет ли он наконец-то подписан? Да. И будет ли финансирование для Украины? Да. Ну что ж, давайте еще так посмотрим, а как быстро это произойдет. Ну, скажем, может быть, в течение 3 недель. В течение 3 недель. Вот эта помощь и все, что нужно. Так что ждем.